Работа библиотеки Третьей Нестеровской школы была признана лучшей в борьбе с проблемами экологии. В течение года участники республиканского конкурса проводили тематические акции, а результаты фиксировали в методических изданиях. Это было одним из условий смотра. Сегодня состоялось награждение победителей. Репортаж Хади Добриевой. Являясь информационными центрами в каждом городе и селе, библиотеки все чаще становятся инициаторами объединения усилий различных организаций в экологическом просвещении не только детей, но и всех возрастных слоев населения. Согласно правилам конкурса, целый год в Дни защиты окружающей среды по инициативе библиотекарей в населенных пунктах республики проводились различные экологические акции. Позже опыт своей работы библиотеки обобщили в изданиях, имеющих практическое значение для читателей. Отбирались те работы, которые посвящались именно бережной охране природы, охране почвы, охране атмосферного воздуха. Основные это экологические доклады, интересные предложения по охране окружающей среды, какие-то инновационные направления и плюс к нему художественное оформление. По итогам первого тура, проходившего с 15 по 30 сентября, из 20 конкурсантов во второй тур вышли 8 библиотек, а с 16 по 26 октября организаторы подвели итоги заключительного этапа, где и определили победителей. Сегодня же в Комитете по экологии и природным ресурсам республики состоялось их награждение. Победителем стала библиотека Третьей школы Нестеровского. Это наша будничная работа почти что. Есть дополнения кое-какие. Я не считаю, что я вложила там большой труд. Это общий труд наш со всей школы. Все учителя подключились, директор на первом месте. И вот сейчас нас вызвали сюда. Получили первое место. Второе и третье места поделили библиотеки Нестеровской первой школы и гимназии номер 1 Карабулака. Победителям вручили цветы, дипломы, а также по экземпляру Красной книги Ингушетии. Хади Добриева, Рамзан Зурабов, Новости 24.